Добрый день. Раскройте, будь ласка, коротко понятие народження с горы». Вопрос рождения свыше – это вопрос нашего спасения, спасения человеков. Все учение Иисуса Христа, оно как раз, как раз о том, как родиться свыше. Потому что если мы не родились свыше, мы не войдем в Царство Небесное. И Никодиму это сказал Иисус. Как ты, учитель Израилев, и не знаешь, что такое рождение свыше? Я сегодня также хочу сказать всем этим великим проповедникам, учителям, пастырям, как вы можете учить людей, не понимая рождения свыше? Кто вы такие? Задайте себе вопрос. Рождение свыше, друзья, это стать ребенком. Это стать такими, как Христос, Сыном Божиим. Человек есть творение, а через рождение мы становимся детьми Божьими. И потому написано, что Спасаемся воскресением Иисуса Христа. Воскресение Иисуса Христа – это и есть рождение. Когда внутри у нас воскресает Иисус, это воскресает жизнь. Это, друзья, может происходить только с тем человеком, который исполняет заповеди Нового Завета. Тогда очищается внутренно сердце, чистое сердце, сотвори во мне, Боже, чистое сердцем Бога узрят, и только тогда, когда чистое сердце туда приходит Дух Святой, это произошло с учениками по воскресении Иисуса Христа, когда Он явился ученикам и сказал: примите Духа Святого. Думал и сказал, друзья, это погрузил Духа Святого в чистые сердца, где было уже слово, которое они исполнили, и их оно очистило. И только тогда, когда вошел туда и соединился со словом «Дух Святой», только тогда произошло рождение свыше. Ученики стали детьми Божьими. В другом месте об этом пишется «Отверстим разум к разумению Писания». Человек стал духовным, это есть рождение свыше. И вся Библия об этом, вот, и в образах, и Новый Завет, он как раз учение учит, как, как народить из горы, родиться свыше, друзья. Это войти в покой Божий, как написано Евреев, 4 глава, войти в покой Божий, это в седьмой день. Шестой день – это творение, это начертание. Потому рождение свыше – это спасение. Так что я коротко, коротко объяснил. Ну, а вы задавайте дальше вопросы, потому что этот вопрос, он довольно-таки актуальный. И хотелось бы, чтобы люди Сім'я Чулкових насадила великий виноградник в саду біля будинку, який вони знімають. В цьому винограднику налічується близько 70 кущів столового винограду, різних термінів дозрівання. Плоди великі, солодкі і дуже смачні. Щороку, дав Бог, буваю. На період винограду куштую їх, і Бог дає дуже багато привожу додому для нашої сім'ї, для дітей, теж Бог благословляє. Основна відмінність цього винограду є в тому, що він вирощений без жодної хімії. І саме основне з любов'ю. Все робиться так, як для Господа. І тому Господь щедро благословляє виноградник. Це обідниця Божа, тому що Господь сказав благословлю діло рук праведника.